Григорий Храбский с нами в прямом эфире. Григорий, вы капитан, ну и, наверное, отвечать за поражение вам. В чем причины? Ну, хорошая игра была, неплохую игру мы показывали, но можно, я думаю, было решать 5-3, там сравнивать, возвращаться в игру. Очень равная игра была, хороший хоккей. Ну, не получилось у нас реализовать численное преимущество. Череповчане действительно показали себя таким злым, амбициозным, характерным соперником и часто атаковали, но у вас тоже были моменты. Может быть, какие вспомнить самые интересные? Да ну, что, игра закончилась, что вспоминать, как бы, ну, хорошая игра была, мы им не уступали нигде, показывали хорошие моменты, тоже были, надо было забивать там, ну, это хоккей, готовимся на завтра, будем давать бой новый. Как найти ключи к воротам Шостака? Поможете? Ну, надо больше бросать и там уже копать, искать эту шайбу и завозить ее туда, потому что очень тяжело забить по-чистому. Команда молодая, строится у вас. Желаем успеха. Спасибо.